С вами участниками первого исследовательского конкурса начальных классов. Наш центр творчества распахнул двери перед самыми тупливыми, неугомонными, увлеченными и не получится сказать талантливыми ребятами из шести образовательных учреждений. Это школа номер два, номер пять, номер восемь, номер двенадцать, номер двадцать пять и гимназия Тесток. Великий русский писатель Антон Павлов Чехов утверждал, что наука самая важная, самая прекрасная и нужная она всегда была и будет высшим любви. Только одно человек природу и себя. Подобное мероприятие, а именно конкурс исследовательских работ среди младших школьников, состоялось на территории Дальнегорского городского округа впервые. Нет, не потому что у нас нет талантливых и активных ребят. Просто опыта проведения таких состязаний не было. Однако специалисты Центра детского творчества, набравшись опыта в краевой столице, решили исправить ситуацию и выявить самых любознательных, а также любопытных школьников Дальнегорского городского округа. Такие мероприятия в крае и в России проводятся уже давно. В Дальнегорске это первый опыт, но мы надеемся, что он будет удачный. Идея мероприятия родилась после посещения подобного мероприятия в гимназии номер один города Владивостока. Мы увидели, что начальные школьники способны оформлять результаты своих исследований в форме исследовательских работ. И это очень интересно, сможете сами увидеть. Сам конкурс состоял из двух этапов. Первый дистанционный. И уже по его итогам самые сильнейшие добрались до второго финального тура. В втором туре у нас сегодня состоится второй тур а принимают участие 6 школ, представляют 10 работ. Первый тур дистанционный состоялся в январе месяце. Все школы, желающие принять участие во втором туре, должны были представить описание своих работ. По итогам работы жюри отобрало для участия во втором туре 10 лучших работ. Как отмечают организаторы, они сами не ждали, что ребятишки с таким желанием и энтузиазмом откликнутся на предложение принять участие в конкурсе исследовательских работ. Однако результат оправдал все ожидания. Да и темы для работ были самыми разнообразными. Самые разные. Есть исследовательские работы, посвященные изучению мер длины старинных. Есть работы, связанные со здоровьем, как влияют те или иные продукты на здоровье ребенка, напитки популярные, чипсы. Есть работы, которые исследуют, в которых дети исследуют влияние режима дня на здоровье человека, на то, как он успевает все. Нам же много хочется успеть. Как сделать так, чтобы все успевать? А есть не Неожиданные работы, темы, например, как влияет длина ног ребенка на а, длину прыжка. У детей возникли проблемы на уроке физкультуры. Конечно, при проведении подобных мероприятий взрослые организаторы ставят перед собой цель развитие интеллектуально-творческого потенциала личности ребенка младшего школьного возраста, путем совершенствования навыков исследовательского поведения и развития исследовательских способностей. Для ребят же прежде всего это огромный интерес. Хотя некоторые темы для участия в конкурсе были совсем не детскими. Мы заметили, что многие ребята. По результатам второго финального этапа конкурса исследовательских работ лучшими стали младшие школьники из гимназии «Сток». Второе и третье место получили ребята из второй школы. Стоит отметить, что в этом году было решено ограничиться только муниципальным этапом. Однако вполне возможно, что на следующий год ребята, занявшие призовые места в конкурсе исследовательских работ, будут защищать честь Дальнегорска на краевом конкурсе, который проходит в школе для одаренных детей имени Дубинина во Владивостоке.